Поскольку. Поэтому значит, начнем по порядку. Прозвенная громадянка Найдовская Надежда Евровна и Камешка по проспекту имени Лушка 49 61 счета законности выкорастания на цивильного майного комплекса Сумской Минской Рады Сумска ТЭЦ. Запрошена на Идомску Ефименко Щербака. Представник, э, представники в сумме теплоэнерго. Кто из суммы теплоэнерго есть? Я есть начальник юридического выбора. Отлично. Хорошо. Ну, начнем по порядку. Надежда Ивановна, Прошу. Дайте нам информацию. За вы присядьте, да, да, пожалуйста, возьмите курсу, пожалуйста. Чтобы я... вы не стояли. Ну, День, у... не, у не Женщина стоит, да, мы сидим. Это как бы. Ну, дякую за запрошение, дякую, что включила за дня. Після кілька річчя тяганини до ізвернень до правоохоронних органів, до судових органів, Я зробила висновок, що судова влада і органи тільки для багатих і корупційних судових інстанцій вирішити такі питання не можна. Право чому? Я коротко, тому що це великий матеріал, такий дорожчий для новини, я коротко. Надіждає, я прошу прощення. Так. Давайте ми будемо розсуждати і давати інформацію без всяких емоцій. Потому что что для богатых, что для бедных, мы живем в э, правовом государстве, поэтому, пожалуйста, давайте э, не давать скоропостижных оценок э, любым из э, каких-то органов и так далее. Мы живем в государстве, поэтому мы должны подходить э, с точки зрения э, юридической. Что, прав, что правильно, что неправильно, юридически законно, юридически незаконно и давать оценку. Давать оценку работе. любых із органів ми не маємо права. Адже для багатьох это і для, для всем ми по Конституції раді. Я вас зрозуміла, але я свою точку виставила відносно цієї справи. Значить, справа в чому? Колектив наш підприємство теплоцмереж, воно піждається, працювало, було ну, вихідцем на оренду перестройки від Геркаленерів. За період оренди на медипланенерго до банкрутства, це було 2000 рік, де не сплачено було нам 38 мільйонів. Зараз на сьогоднішній день знаходяться ці матеріали в Київському господарському суді, тому що не підлягало по тій сумі заборгованості, возле наш, наші судовичі санкції. Створено, ну і далі, ви знаєте, мабуть, багато хто вже розсидіють. З депутатів є е -е -е, жителями міста і знають на цю відстоювання. Справді, тому що після тому, того, як в 2000 році нас зігнали досорочно до з оренди, позбавили нас оренди, створені було два підприємства сумете, суметела енергія. Потім пішло майно, ніхто за ті оренди не сплачував ні такі. У 2005 році було створено підприємство суми теплоенергії, де, де ми були засновниками також, доля, можна сказати, плачевна, ну, якби ми не, може не скаржилися далі по інстанціях, нас вели в засновники. Засновниками була міська рада 39%, суми ЗАД ПТМ наше 1% і технолога 60%. Значить, створено підприємство було в серпні місяці 2005 року. У жовтні місяці підвищені були тарифи на постачання. Як тільки були підвищені тарифи, нас безпідставно виключили. виключення якому передано все наше майно, тому що використовувати ми його не можемо, крім того, що ми частину несли там саме фонд, яке не повинно використовується. І, останні, і все майно, що над, належить нам, знаходиться 85% технологічному процесі, заключений договір, згідно якого повинні були сплачувати орендні платежі, на сьогоднішній день за 7 років оренди платежі не сплачуються, майно використовується. Значить, договор є з наявності, він заключений на 10 років. Є в мене, коли. Ну, під тиском великим була акціонерів, не до договор, тому що до цього використовували майно. Теж ніхто не, не сплачував, відправлялися на спозови до судових інстанцій. Поки в судах затримувалися розгляди справ, передавалось майно використання другої організації. Так було передано від суми тепла до суми Газбуд. Від суми Газбуд створена сума тепла енергія. Після того, як півтора року пройшло використання майна, я просила, я була головою правління, робила запит до міської ради, де була відповідь, що наше майно включено по нашому майно включені орендні платежі. тарифи, тарифи. Всі кошти збираються населення. Але повертатися нам не повертає, не, не повертається. Від цього страдає не тільки не пострадали не тільки акціонери, а страдають також громади. Тому що кошти сідають в кармані суми теплоенергії. А, ви, а? А? А, так, а так би їх сідали, то ми б сплатили громаді 20% з податку. А. І громада, і зібрані. Подавайте в суд, решайте питання. Я не пойму, что вы в комиссии вот пришли, что вы хотите, чтобы комиссия вам сказала, что вы правы, а те не правы? Суд вызначает. Это хоз вопросы. Да, Судовый инстанция все есть. Я сейчас хочу... Ну, решайте в суда. Так, я свертаюсь. Вы не дали мне дальше доказать. Так, слушали мы вы... это, уже это... Не, вы не слушали. Много лет. Я пер... первый раз на комиссии. Ну, цена первый раз на А вы же много лет до, этого, до этого занимались. да. До этого занималась. Поэтому... Но... Но... Страдают также и бюджетные организации. Вы в качестве стоите... кого вообще здесь? Я в качестве да. голови правління Та юридично немає. У правління. немає. Є ну. у мене документи. Я можу до комісії, щоб розібрали. А то, що отримані документи на, підроблен... на підставі підробленої печатки, так я Так, що говорю, подождите, ви ж через суд рішаєте. Якщо ви вважаєте, Ми... що вас незаконно усунули з голови правління, mm. то рішайте через суд. Зараз я не пойму в кого кового здесь. Я, я как акционер и голова правления. Я прав... не ваш глава правления. Скажи, пожалуйста, я, я как акционер и маю право властности, я маю право доступа до своего майна. Так я, через за суд решайте Так через суд. Человека, а как ну, мне при... применяют физическую силу и не выкорустят решение суда? Да, да, да а есть. кому и прочу. Есть решение суда. члены комиссии, я думаю, они все знают. члены комиссии. Так читайте, поясните. Хочешь услышать человека? Расскажите, расскажите. Так, да, Це історія давно ведеться. Борьба, борьба. <coughs> Але пострадали не тільки, кажу, акціонери, пострадають навіть бюджетні організації, бюджет міста. Чому? Тому що в тарифах заложена е е е рентна плата, тарифи використовуються. А чому ж не сплачуються платежі? Якщо нам не сплачується, ми не можемо вирішити. А ви знаєте, чому ми не можемо вирішити? Тому що є рішення суду, але воно не, викори... не виконується. Я звернулася до пляцука, я зверталася до... Ну, не... це таке діло. Я вам надам, пожалуйста, переписку із пляцуком, із шаповалом. Так, да, вони без підстав мене звільнили. Це розглядається в судових інстанціях, які розглядалися, чи не закінчено. Звернулися до органів прокуратури, що забрано майно порушена кримінальна справа, то закривається, що відкривається на прохідні, де орендує цей цілісний майновий комплекс, там Технова 100% стало зараз засновником і орендарем, то ви мені скажіть, будь ласка, чи я, якщо наше майно входить в цей енергетичний комплекс і я не можу пройти до свого майна. То чи, до кого звертала? Це, на, я звертаюся, тому що це вирішило, питання було міською радою. І зараз, якщо не можемо ми використовувати, не можемо, то давайте переділямо договір оренди, це ваше право. І фінансові просить я звернулася, дійсно звернулася правильно. А звернулися, да, є рішення суду, є переписка із Пляцуком вирішити питання, зустрітися, ні. На те, що відбулося там було рішення суду, що вони допустили мене ні ні на збори, ні оце від нас зараз матеріали, то будь ласка, чому я не можу зваритися до представників влади, до громади. значить, я сейчас э, хочу висказати своє мнение. З цим питанням я ознакомлювався і ознайомився ну как бы, не просто так вот, а... глубоко знаком с этим вопросом. Значит, э, не знаю, что тут за мое отсутствие рассказывала Надежда Евровна, я вам просто даю информацию. Даю информацию такого плана. Я действительно за ОПТМ э, работала в свое время, как э, сначала это был цех, пятая э, часть э, от Харькова, потом это стало отдельным юридическим лицом. Потом э, на базе этого юридического лица э, было создано э, предприятие за ОПДН. Это открытое акционерное общество, в которое вошли работники предприятия, э, получили э, сертификаты акции. Ну и оно работало вплоть до 2000 -го года. Да? По-моему, да? Да, вплоть да, до 2000 -го года. Кстати, за время работы. Это предприятие наработало какие-то э, э, активы, значит, которые нарабатывались и по уставу предприятия вкладывались в развитие этого же, этого же предприятия. То есть э, менялись местами трубопроводы, менялись местами насосы, э, менялись местами там, э, еще что-то там. Значит, э, все это вкладывалось в развитие предприятия. Я вам просто так вот, э, четко так вот рассказываю, потому что, ну, я, в принципе, как бы знаком э, с работой этого предприятия, знаком с работой mm -hmm. предприятия Дегландерна. Значит, значит, заключен был договор у них на аренду земельного участка на 50 лет, до 2000, не помню какого года, сейчас на скидку не могу сказать, надежда, не говорю, до какого. Но mm -hmm. хорошо, ладно. Значит, э, на определенном, этапе, на определенном этапе. Наработаны были, помимо этих активов, которые имеют материальные, там как бы можно их пощупать, то, что я вам сказал, вложено было бы в производство. Вот. Были наработаны около 48 миллионов, потому что они вырабатывали тепло, отдавали на теплоэнерго. Как назывался э, теплокоммунальная? Раньше была такая структурная подразделение, они отдавали там 48 миллионов. Было наработано у них активов. На определенном этапе, в принципе, когда э, прошла реорганизация э, у нас э, по всей Украине теплового комплекса, это предприятие э, как бы осталось как акционерное общество с печатью и со всем остальным и отработает, То есть по решению исполкома, по решению сессии горсовета э, в аренду предоставили другому предприятию. Значит, ну, это предприятие, э, ну, давайте так. Значит, я хочу вот что тобой. Значит, это широкий вопрос, очень широкий вопрос, потому что дальше, если я буду продолжать, я буду продолжать в том же духе, это будет занимать где-то, ну, я знаю, около часа времени. Значит, это широкий вопрос, Поэтому, у меня есть к вам предложение. Значит, ну только э, давайте так, если мы сейчас послушаем и будет э, мое предложение воспринято, то я попросил бы всех членов комиссии собраться и посвятить этому отдельное заседание комиссии. Потому что, ну, э, сидеть два-два с половиной часа, посвящая одному вопросу, и держать там вот в коридоре людей, те, которые... Ну, поприходили к нам у нас еще разберетесь по вопросам мы сейчас если будем заслушивать этот вопрос это надо слушать и представителей юридического отдела Тегуанера и, и поднимать все те судебные дела те которые шли за это время их было я не знаю ну больше ста э, судебных дел это 100 процентов и Одни закончены, одни не закончены, одни рассматриваются в первой инстанции, одни рассматриваются во второй, одни рассматриваются в касации и так далее. Поэтому я предлагаю вам в удобное для вас время. Так, уважаемые члены комиссии, ну я же к вам обращаюсь, а вы э, послушайте и собраться, собраться, вам, вам, взять всю информативную базу. Всю информативную базу мы можем собраться предварительно, на предварительное заседание комиссии то есть без всяких там средств массовой информации это не будет как бы официально заседание мы можем собраться предварительно у кого будут такие вопросы значит будем их выяснять и потом как бы собрать официально по этому вопросу отдельное заседание комиссии и принять определенное решение, то, которое мы посчитаем нужным и законным. В первую очередь. Я ясно выразил свое место. То есть посвятить этому вопросу отдельное заседание комиссии. Кто за такое предложение? Прошу проголосовать. Кто против? Кто воздержался? Тогда давайте продолжим. Но если у них есть представы, что они не сплачивают. в суд обратиться и все. А что разбираться? Что мы можем дать конкретно? Захватить предприятие теплоэнерго или как? Я, не получится. Я нет? рассказываю еще раз. Еще раз. Подводных камней, я понимаю, Потому там миллион. Там миллион. суть вопроса сама заключается. Не только в оплате арендной платы только в оплате, там э, ставятся вопросы, вы если видели эту всю документацию, а это, я не знаю. В нашем да. вопросе стоит конкретно, что до законности в майна. вот один. Ну один, значит давайте рассматривать. Ну, просто, там То есть там выслушать и... человека и дать, да, незаконно обратитесь в суд или по-другому, вот. мы больше ничего не сможем дать, рекомендацию, обращение. Нет, я не против, я еще раз повторяю. Это Я еще раз сказать. повторяю. Если можно вы пояснить? Секундочку. Если вы разобрались, по крайней мере, в этом вопросе, то, пожалуйста, вопросов нету. Я э, готов продолжать э, как бы, этот вопрос дальше и принимать по нему решение. Если можно? Два слова. Значит, ты наша, может. Я мы будем алгоритм. Провокзайна до зажимки. Якщо її відключить, півгорода не буде постачання тепленеві. Взержинка, вулиця, Юнаківка, Курська це тільки теплопункти. Я тільки привожу приклад, що це майно входить в цілий майновий комплекс. І тільки міська рада давала згоду на оренду цілого майнового комплексу, то ми звертаємося до вас. Воно входить в цілісного. А туди входить наше майно, його не можна використати окремо, його не можна демонтаж зробити, допустим і передачі металом здачі куди. Його не можна окремо використовувати. Тому звертаємося чи переглянуть до оренди тоді в міській радів'язку. що склалася така ситуація. Практично відбувся рейдерський захват підприємства. Майно в них. Використовується ними громада потерпає не тільки акція ставку на не неділе, тому що в тарифі збираються кошти з громади і з бюджетних організацій. І аридні платежі не сплачуються на протязі 7 років. Я за 2005 рік, за 5 місяців тільки подала до суду, стягнув 227 тисяч. Мене зразу відсторонили, заблокували, примінили фізичну силу. Перенесли моральну і матеріальну шкоду на підставних фіктивних актах, звільни, усунули, поставили своїх людей. Ну що до ви знаєте. Ви в місті живете. Тому я і, і звертаюся, що не можемо використати, не можемо переглянути добре оренди тоді сумети пленеку. Ви вашу точку зрення вислухати. Ну ласка, а там а до грани. А як Ось я принесла вам довго оренди, майно наше, скільки повинні сплачувати, все тут є, хай воно чорневку. То, що то, докази, що воно в тарифах, що за рахунок, коли я була головоправді, що могла право здійснювати виклик. Ви. Є відповідь, що включено в тарифи. Але як представники влади громади, будь ласка, прошу вирішити розглянути це питання. Нет, ну это тоже с ней, Вот сейчас ты рассматриваешь. Нет, я же не сам, смотрю. я, не я забержу, уже Давайте выслушаем. Давайте, юридическое управление. Пять минут, пожалуйста. Кратко. Почему не, Давай, не, не платят, платят и все? Не надо там наши, не наши. Ну, во-первых, наша главная комиссия, я считаю, что это как бы наш хозяйственный спор, да, и мы должны его решать сами между собой. То есть ВТМ, если не согласен, что мы там не платят на какие-то платежи, сюда обращаться в У него все права есть, пожалуйста. Взыщий суд мы заплатим. Это первое. Второе, я хочу сказать, что на сегодняшний момент э, идет судебный спор по поводу этого договора аренды. Первая станция его признала ни к чем Поэтому платить по этому договору мы не собираемся. По крайней мере, на сегодняшний момент. Ну, что касается э, да, на которые ссылаются, то никаких документов, подтверждающих право собственности, нет. То есть почему она считает, что это имущество ПТМ, я не знаю. На тот момент, когда это имущество арендовалось по Горсовета, да, когда ПТМ арендовал ТЭЦ, там, и так далее, да, они сделали какие-то улучшения. Да? вот, они там проложили дополнительные там, или там, ну, реконструкцию сделали, но это же не стало имуществом ПТМ. Так как было имуществом территориальной громады, так оно осталось. А если по договору аренды город обязан был компенсировать да, вот эти улучшения по окончанию вот арендных отношений, то надо было обращаться к городу, и город бы возместил эти затраты. Да. Где документы на право собственности на, на вот эти вот теплотрассы? Где? Тем более, вот ко мне в руки попало письмо. Значит, оно направлялось арбитражным управляющим, поскольку сейчас ПТМ находится в состоянии банкротства. И четко написал, был начальник управления Козлов, что Теплотрасса типа, по улице Зюжинского является собственностью территориальной громады. Вот у меня копия, это объясняется. О чем тут говорить вообще я не понимаю. И, и зачем нашего да. территориальную громаду в наши отношения? Ну я хочу. Ну, нет, нет, и, ну, нет. нет. Да, Подожди, а то ты уже совсем это перебрал на себя функции. Если, нет, если нет. Я давай это говорим. ну. Мы собрались Собрали. за два месяца, первый раз. Да. У меня тоже есть время. Вот я хочу это закрыть в течение 10 минут. Ну, если это э, закрывается в течение 10 минут, то его можно было даже не рассматривать. Тут ну, как бы вопрос такой. Значит, что это ну, не займает? Можно, можно Питание. Может, Значит, пожалуйста. мы скажем, мы не избратаемся до Господа Суд. Значит, у меня питание. Ми звернулися до суду. Я звернулася у 2008 вже році. і Є рішення суду на стягнення з вас за 2005 рік, 228 тисяч. Скажіть, будь ласка, не сплачені. Ви ж ухиляєтесь, навіть було відкрите виконавче спровадження, і ви все рівно на апеляцію подали і скасували. Ви не сплачете перше, я вас слухала. Тепер, щоб ви знали, як юрист, те, що в нас наземні споруди, мене є час зараз і БТІ. А теплотації підземні вони ж не єся прийом передачі. От я вам надала на їх право власності не видається і де, які підстави видані у вас. Було у Козлова видача зажика ваша. А хто перекладку робив? при этом? Ну, то, що ми зараз делаємо директорів. Директор наших вандонов, як ми зна ну не треба присваївати усе. Закон то, закон не При... Читайте закон про приватнізацію ви... державного ну, по майбутнє трубопроводи, з... по которым постав поставляються. І є ще виконавчі служби, і ще є рішення виконавчої служби, що не маєте ви права їх забрати. Є ще й таке. Ще рішення виконавчого. Так що ви дайте мені рішення виконавчого, я його почитаю. То, що ви кажете привласнено, в мене то, що в нас є наше наземне, перейстріно в ПТІ. Будь ласка. Да, чому? Тут, с одной, с стороны, есть... урок, я чому, зараз веду, ви тут з однієї, з другої сторони є... І три уроки вже взагалі позим подадити. Давайте ми ведемо. Тут з однієї, з другої сторони є якісь раціональні озерки. У меня есть, возникает один вопрос. Один вопрос. На основании чего тогда -да, э, насчитывается тариф, если э, доказано, что вот эта вот часть имущества, часть имущества является собственностью за ПТР? А нужно уточнить какая часть имущества. Вот она перечень весь. Вот смакал, здесь выходить. по поводу трубопровода нет права узнающих документов раз. По поводу И. наземных сооружений они есть да это, это я не как mm -hmm. так вот вот этот вопрос вот я имею в виду сейчас я же не имею в виду ваш хозяйственный спор вы спорьте между собой в судах это mm -hmm. как этот самый. меня интересует тариф то что mm -hmm. сейчас касается э, жителей города mm -hmm. вот за mm -hmm. что сейчас встречается mm -hmm. mm -hmm. если так для того чтобы вы mm -hmm. уяснен а то, что они между собой спорят, пусть спорят между собой. Кто кому что блокит, кто кому что не плотит. Главное, что мы плохим. Конечно, заложено. Вот это не нужно починить. Ну я знаю, Потому я рассматривал тарифы. Тариф, в, тариф, тариф. в тарифе заложена арендная плата <плотный> за эти те В тарифе заложена <плотный> амортизация на это оборудование, <плотный> на эти, <плотный> и так далее. Это все платят жители города. Нет. Вот за чем, о чем сейчас речь ведется. <плотный> Мне все равно за ОПТМ э, или э, теплоэнерго там будет э, <плотный> то это самое. Главное, чтобы четко понять, каким образом рассчитан вот такой вот тариф. Вот за что сейчас речь ведется, а не за их э, какой-то спор. Если вы считаете, что это можно решить за 10 минут, давайте решать за 10 минут. Я вам говорю, что это вопрос широкий. Мне все равно, имущество это э, за ОПТМ или это имущество теплоэнерго. На это имущество насчитывается амарт отчисления. Вы э, понимаете, о чем я сейчас разговор веду. В счет этого имущества делается улучшение. На, на это же имущество делается улучшение, на которое тоже заложен тариф. Э, дальше. арендная плата насчитывается на это же имущество, где заложен тариф. Тоже это все заложено в тариф. Вот что меня интересует. Меня интересует как э, человека, которого избрало наше население, города. Они их между собой, э, между собой, что там чье, где там оно чье. Вот за что я говорю, если вы... Сейчас можете это за 10 минут разобрать. Если представитель, например, сейчас суммы теплоэнерго не может нам ответить, он говорит о том, что он, ему нужно уточнять, заложено ли это варенье. Я вам и так могу сказать, что и это заложено. Я сказал, что я это глубоко изучал этот вопрос. Спор двух хозяйствующих субъектов да, между собой это действительно не наша пара. Абсолютно правильно. Пожалуйста, подъявите за что заложено в тарифе. Це, там, чер... меня два, это, это седьмой год до сих пор. А вот правитель... ну а что, за... повернуто нам майно? Нет, и выпустить, за те, что мы не нанесли в уставный фонд. Так Сколько? вот, другой вопрос. Тогда или э, на эту же сумму, как бы для города возмещение так, должно так... быть какие-либо. Вот за что я сейчас говорю вам, Публика... чтобы вы четко поняли. Или для города это возмещение, или же тогда перерасчет сделать для населения города. Вот одно из двух, что нужно делать. А то, что они там спорят между собой, допустим, да они спорят. Это даже не школа с этим э -э, субъектом, э -э, тот, который выкупил там какой-то сарай. Понимаете? Это касается жителей города. Девчон,